перед началом ролика, я надеюсь, вы подпишитесь на канал и поставите лайк. Сердце стучит. Фанфик. Первая серия. Это была темная ночь. Леди Баг стояла на верхушке Эльфивой башни и любовалась ночным городом. «Моя леди? О, кот Нуар, не ожидала тебя здесь увидеть. Леди, с тобой все хорошо? Ты выглядишь расстроенной. У тебя все нормально?» «Да нет, с чего ты взял? Все хорошо. Но ты выглядишь такой подавленной. На тебе ведь даже нет лица». Леди Баг села, а вместе с ней и кот Нуар. «Понимаешь, кот, сегодня я видела любимого мне человека в обнимку с другой. О чем я только думала, когда мечтала о том, чтобы быть с ним. Ведь я даже недостойна его». Из глаз нашей героини потекли слезы, и она прикрыла их своими руками. «Моя леди, да не расстраивайся ты так. Он просто идиот, что не замечает такую замечательную девушку, как ты. Эх, кот, если бы ты знал, какая я под маской. Я неуклюжая, нелепая дурочка». Да что же ты такое говоришь, моя леди? Под маской или без, ты все тот же человек. Такая же умная, красивая, храбрая и утонченная девушка. Ты не представляешь, на что я готов ради тебя, чтобы хотя бы на секунду дотронуться до тебя». Леди Баг вытерла слезы и улыбнулась ему, а он ей в ответ. И тут их взгляды встретились. Они приблизились друг к другу и, приобняв друг друга, и... Так, кто это у нас тут? За ними Альпина. Они очнулись и только поняли, что чуть не поцеловались. Два голубка сидят и даже не подозревают, что в городе бушует злодей. Намек понял, госпожа Вальпина. Кот Нуар вместе с Леди Баг встали с места и тут же поспешили спасать город. После всего этого каждый из них уже собирался уходить. «Леди Баг, стой!» Да, кот, что-то случилось?» Ну, а если вам понравился этот фанфик и вы хотите продолжения, то почему бы не написать об этом в комментариях и не поставить лайк? Ну, а я с вами прощаюсь. Всем удачки, всем пока.